Итак, дорогие друзья, что же такое чихание? Кто знает в нашем зале, что такое чихание? Очищение организма, я так думаю. Итак, давайте посмотрим на экран. Так, чихание – это непроизвольный акт, когда мы после серии вдохов, довольно-таки поверхностных, с огромной силой сокращаем диафрагму и выталкиваем из себя все, что смогли вытолкнуть. Вот так произошло раздражение. Раз, апчи. Вот полетели отсюда микробы и все наши кусочки слизи, и они вырвались через рот, а у многих и через нос. Понятно? Это чихание. Так скорость-то огромная, 160 метров в секунду на пике выдоха. 160 метров в секунду, представьте себе. Хопа, и через 100 метров уже улетела. Теперь, значит, вот эту скорость 160 метров в секунду многие люди пытаются сдерживать. Поэтому сегодня наша программа посвящена тому, как чихать правильно. Первое, как чихать правильно, чтобы себя не убить, потому что есть и такие варианты. И второе, как чихать правильно, чтобы других не заразить. Андрей Петрович, слово вам. У нас тут есть мужчина, вы сдерживаетесь, да? Пока сидите, покажите, я как сдерживаю вы чихание, чихаете. просто во время работы я боюсь кого-то заразить, и поэтому сдерживаю Ну, чихание. покажите. Ну, Так, Андрей Петрович. Ну, первая и самая частая действительно ошибка и проблема в таком чихании. Вот посмотрите, это макет полостей носа и носоглотки. Вот это вот как раз, это Евстахиевая труба. Она соединяет, Она соединяет нос и внутреннее ухо. Теперь И вы закрыли Вы нос. закрыли. У вас выхода нету вот этому давлению воздуха и тех микробов, микроорганизмов. Куда пойдет вот этот напор? Сюда. И самое минимальное и самое, можно сказать, в кавычках безопасное, то, что туда пойдут все эти микробы и слизь по этому проходу, и они образуются во внутреннем ухе. Одна Если из мы говорим... проблем отитов – это то, что люди чихают в себя. Потому что 160 метров в секунду, это же куда-то девается. Вот это на бешеной скорости влетает вам во внутреннее ухо, за барабанную перепонку. Но не только, Андрей Петрович. Сейчас у нас на картинке будут все медицинские ситуации, которые случаются, если вы чихаете внутрь себя. Вот если действительно так закрывать возможность выхода, нейросенсорная тугоухость, то, что мы говорили, фактически ты можешь сломать стремечко и повредить внутренний аппарат уха. Фистула круглого окна – это когда сломается вот это перегородочки между костями черепа. Ликворея – это когда пробивается фактически дырка, и ликвор выходит. В мозге, потому что если полетит вверх, тут решетчатые пазухи. Пневмоторакс – это когда разрывается из-за давления легкое. Пневмомедиастенум, когда разрывается часть в сторону сердца и там, где находится сердце и сосуды. Смещение зубного импланта у тех людей, у которых есть импланты. С такой силой человек двигается. Переломы костей глазницы, бульбарные гематомы, орбитальные эмфиземы. То есть это то, что было. Плюс еще к этому, и это уже совсем не шутки, оказывается, у пожилых людей может наступить ишемический инсульт и инфаркт, когда они это делают. Нарушается мозговое кровообращение. Некоторые чихают до Перелома перелома ребер, ребер, разрыва диафрагмы и так далее. Ну, потому что это мощнейший поток. Сдерживать его нельзя. Поэтому чихнуть нужно. Чихнуть нужно наружу. А вот теперь вопрос, как чихать правильно. У нас чудесная тут девочка к нам пришла. Иди к нам, пожалуйста. Как ты чихаешь? Расскажи. Ну, какая ты хорошенькая. Как тебя зовут? Милана. Да какое у тебя имя, милое. Как ты чихаешь? Показывай. Мама мне дала платочек. Красивый, необыкновенно. Так. И я в него чихаю. Ну, покажи. Апчхи. Апчи. А если в следующий раз надо чихать, снова его достанешь, да? Да.
и снова в него чихнешь, да? Да. И так сколько раз? Целый день? Мама тебе как часто платочки новые дает, а, Миланочка? Мама, у меня нет платочков, вот это только есть. Как говорится, не разбежишься, далеко не убежишь с этим платочком. Теперь смотри. Вот если на платочке есть микробы, Андрей Петрович, Иду. возьмите ребенка на ручки, а то он не Иди увидит сюда. наши выдающиеся Повернись ко эксперименты. мне. Это уже для мамы рассказ. Смотри, смотри, если вот на платочке есть микробы, он загорится голубым огоньком. Видишь голубые точечки? Да? Это микробы. Это микробики, которых ты начихала. И насколько много микробов на платках тканевых, не одноразовых, которым Сотни. человек пользуется день. Микробов в итоге в сотни раз больше, чем на мясе, просроченном примерно в течение 2 суток. Вот Чем здесь на вы мясе, видите, которое 2 суток лежит в лежало тепле. Просто в тепле. Вот видите, какое количество. Естественно, количество их увеличивается еще по мере того, как мы храним этот платок. Поэтому, естественно, чихать в платок, не очень гигиенично. Его или нужно выбросить, или пользоваться им один раз. А гигиеничнее все-таки пользоваться салфетками. Одноразовыми, когда мы чихнули, свернули и сразу ее выбросили. Ты знаешь вот такой одноразовые платочки, знаешь? Они тебе знакомы. Мы тебе дарим. И теперь смотри, этот платочек мы у тебя заберем, мы его маме отдадим. Если ты чихнула в этот одноразовый платочек, после этого что нужно с ним сделать? Выкинуть. Правильно, ты моя умница. Сколько тебе лет? 5. 5. Андрей Петрович, поставьте А ребенка. мы вот ждем наш подарок. Да. Ой, мы ждем наш подарочек. Мы тебе подарочек хотим вручить. Кенгуру с маленьким кенгуреночком. Вот Поняла? теперь мы готовы идти к маме. Садись, моя дорогая. Резюме. Резюме. Если уж нет платка и салфетки, тогда можно чихнуть хотя бы себе в локоть, чтобы не распространялась инфекция. И, во всяком случае, это Риск и вас заразить. немножко спасет, и окружающих. Закрывать ладошками еще хуже. Почему? Потому что либо сразу вы должны идти их помыть, Либо вы будете распространять инфекцию со своих рук. Мы, надо сказать, провели специальный эксперимент со звездами Первого канала. В специальной программе записали, как они чихают, измеряя расстояние, на которое вот это самое чихание, капельки, распространяются. Давайте мы вместе это посмотрим. Насколько лично вы виноваты в том, что эпидемия гриппа распространяется? Звезды России провели опыт на себе. Итак, Дмитрий Дибров, не закрыв рот руками. Мокрота распространяется на 3 метра 35 сантиметров. Валдис Пельш закрывает рот руками. Мокрота улетает на 2,5 метра. Благородная Арина Шарапова чихает в локоть. Она думает о людях. Но ее мокрота все равно улетает на 1 метр. Итак, вывод первый. Как бы вы ни чихали, мокрота все равно распространяется. И в финале правильное чихание в одноразовый платок. Мокрота не улетает никуда. Она остается в вашем платке. Лучше не скажешь. Вот это наша личная ответственность. И еще очень интересно, сколько эта взвесь может существовать в воздухе. Эти исследования тоже были проведены совсем недавно. Оказалось, что в воздухе, вот человек чихнул и ушел, взвесь существует примерно 5 минут. Это тоже надо понимать. В том случае, если вы чихнули не в одноразовый платок и не выбросили. Поэтому правила очень простые. Эти одноразовые платки, сейчас доступны уже, я не знаю до какой степени. Чихнули и выбросили.